хороша, хороша, хороша. Жизнь ходит не спеша, ходит не спеша. Есть у осени наряд золотой, золотой. Удивляет всех подряд осень красотой. Осень не шуршит листьями вокруг. Провожать не спеши журавлей наю. Осень не шуршит листьями вокруг. Провожать не спеши журавлей наю. Разноцветные, даже издали заметные. А кругом светло, красиво. Это осень наступила. Утром мы во двор идем, листья сыплются дождем. Под ногами шелестят и летят, летят, летят. Вот и мы по листику возьмем и песенку про них споем. Давайте сделаем хоровод красивый. Идем, Кирюша. Соединяется. Дашенька соединяется. Миша, двигайся, кружочек будем делать красивый. Хоровод. Встань, дети. Хоровод. Дружно песню запоем. Стоп, подвинься немножко. Сюда чуть-чуть, Кирюша. Вас сейчас подую, и листики полетят вот на эту полянку. Алёна, полетели, полетели. Настучки полетели, полетели. На стульчике даже пойдем. Скорее, скорее. Давай, листочки я соберу быстро. А теперь раз, два, три. Мы покрутились, и в ребята превратились. Давайте, листочки. Давайте. Наши ребята, где? Подушечку, да, мы? Иди сюда, Матвей, вот стульчик. Матюш, проходи, Даша, присаживай. Вот еще место. Ходит осень по тропинке, ходит без оглядки. Осень чудная эта пора. Веселим ее, ребятки. Так, Кирюша выходит сюда, идем, Кирюша. София выходит. И ну, кто Миечка, давайте вот сюда на середину выйдем, как настоящие артисты. Подожди, Жень, пока. Кирюша, вот сюда выходи. И громко, Миечка, поворачивайся. Громко-громко будем осень прославлять. Праздник осень в лесу, и светло, и весело. Вот какие украшения
давайте похлопаем Кирюшу, как настоящий артист. Возьми Софию за ручку, так будет смелее. Держи Софию. Ну-ка, громко-громко. Берегу я листики. Громко. Ну, потом а, расскажешь, да? Ребятки, вот мы сегодня с вами шли в детский сад, и на дороге было много-много-много луж. Скажите. Высохли уже. А если пойдет дождик, садитесь, мои хорошие. Что же мы делать-то будем, ребят? Перепрыгивать. А по луже можно ходить? Нет. Ну, если только мы в сапожках. Да, ребятки? Вот сейчас я предлагаю вам попрыгать немножечко прямо через наши лужи. Возле стульчиков все стали. Так, за Матвейкой повернулись. И сейчас мы попробуем ножки не намочить, а прямо перепрыгнуть все лужи. Так. Матвейка, пошли мы с тобой первые, пойдем. Дождик, дождик, подниму ножку, топай-ка, подниму ножку, ноги я не промочу. Пойдем, не намочили. Слышу. Поможет нам? Ребята, кто поможет мне лужу? Соберите, помогите. Несите скорее. Молодцы, все лужи собрали. Молодцы, гладите. Слышу. Листики ваши. Слышу, листики шуршат, слышу, веточки трещат. Это кто-то в гости к нам идет, кто-то в гости к нам придет. Давайте посидим и на гостя поглядим. Мишенька гуляет, Мишка шишки собирает. Я лохматый, бурый Мишка. Я пришел к вам, ребятишки, песни петь и веселиться. Я хочу с вами подружиться. А вы будете со мной?
посмотри, тут полным-полно ребят. Все помочь тебе хотят. Помогите, ребятишки. Стоп! Стоп! Подождите, а что помочь-то еще не знаете? Мне нужно собрать шишки и на лбу не набить шишки. А для этого... Ну-ка, выходите-ка, мальчишки! Мальчики у нас сильные, мальчики смелые и умелые. Стоп! Да, Настя. А шишки будем собирать тихонечко, друг на друга смотреть, чтобы на лбу шишку не набить. Мальчики помогать. Настя, посмотрю, мальчики. Какие мальчишки вот смелые, в эту умелые. Будем собирать. Нет. Пойду-ка я отдохну. Так, где же найти мне здесь пенек? И чтоб лечь на бочок. Фух. Мишка по лесу гулял. Мишка шишки собирал. Наработался, устал. Сил под елку задремал. Настюша, очень крепко Мишка спит. Очень громко он храпит. Мы сейчас его разбудим и посмотрим, что же будет. Потихонечку пойдем. Ой, вы зачем в ладоши били? Вы зачем меня будили? Ой, не дают они поспать. Пойду дальше я искать. Пойду-ка я вот сюда прилягу. Вот здесь сейчас я полежу. Ой, Микаша, как на мишку разбудить? Спи, Мишенька, не ругайся. Бай-бай. Мишка, Мишка, спи, Мишка, спи. Мы зовем тебя играть. Хватит, Мишка, спать. Ох, сейчас я догоню и кого-то нагоню. Никого Мишка не поймал. Никого я не поймал. Никого я не догнал. Ох, и смелый же народ в этом садике живет. Ну ладно, рано мне еще спать. Успею я выспаться. А сейчас я вас приглашаю. Пойдемте погуляем. По лесу хотите погулять? Да. Нет. В лесу надо за руки возьмемся, чтобы в лесу не потеряться. Взялись за ручки. Вот.
за ручки взялись. Ходит Мишка косолапый. Куда? Мишка песенки поет. Берёмся за ручку. Мишка хочет сладких ягод, но никак уже не найдёт. Саша держит Дашу. А Саша держит Мишу. Держи. Вероника, держите Мишу. Давай, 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 давай. Дружно за руки возьмёмся, чтобы в лесу не потеряться. Дружно за руки возьмемся, в лес осенний мы пойдем, по полянке мы пройдемся, грибов ягод наберем. Комары снят над нами, комары кусают в лоб, мы воюем с комарами, мы руками хлоп-хлоп-хлоп. Вот это мы погуляли, вот это поиграли. Пришли мы в лес. А зачем мы пришли в лес, ребят? Грибы и ягоды найти. Ну-ка, давайте с вами закроем глаза. Раз, два, три. Где тут спрятались грибы? Закрываем глазки все. Честно, честно, закрываем. Настя, закрывай. Раз, два, три. Растите ягоды, грибы. Открывайте глазки. Илюша, Илюша, потому что хочу. Миска, пусть пока сосиски кушает. Женская солидарность. Ну, молодцы. Ирина Владимировна, возьмите-ка ту корзиночку. Посмотрим. О, тяжело. Как вы думаете, кто же здесь победил? Я и я. Ну, наверное, одинаково. Правда, ребята? Да. Грибочков столько же, сколько... Ой, в одной корзине столько же, сколько в другой. Но тут у нас было немножко нечестно. Девочкам вышли помогать. И мальчикам тоже. А теперь давайте честно, честно. Иди сюда, Матвейка. Иди. Только Матвей будет собирать. Стоп, стоп, подожди. Так, ну и кто у нас еще? Саня, иди ты попробуй. Ну иди, Мария. Так, грибочки, грибочки. Разойдитесь по полянке. По всей полянке. Мия, стоп. Садимся мы с Мией, будем смотреть, все ли правильно происходит. Так. Ну что? Не забыли, как надо считать? Нет. Давайте вместе с Мишей посчитаем. Один. Раз, два, три. Грибочки, соберись. Один грибочек, по одному грибочку. Смотри, смотри. Ну, действительно, такие... Ты где у меня удалец? Молодец. Такие молодец, вы дружные, Маша. А какие быстрые, смелые. Это я пойду всему лесу расскажу, какие вы настоящие ребята. И самое главное, расскажу, какие вы все добрые. Помогали мне и шишки собирать, и грибочки. Ну, а мне, ребята, пора прощаться. В лес пора мне возвращаться. И хочу сказать... Пока! До свидания, Мишка! Приходи к нам еще в гости. Конечно! Будем рады тебя видеть. Скажите до свидания, Мишка. Я сейчас немножечко пойду в берлогу спать, лапу вкусную сосать. А весной я к вам приду. Будете ждать? Да! Все, пойду, ребят, провожу его, нашего гостя. Иди, Мишенька, ложись, отдыхай. Мы тебя подождем. Ребята, а вы выходите. Осенью ведь дождик бывает. Ну-ка, дождик покажите. Выходите все скорее. Дождик покажите. Поворачивайте сюда все. Сюда ко мне. Сели. Дождик, дождик.
чудо-музыку, весело блистать. Солнышко светит, гуляем, ребятишки. Вот и потанцевать, и погулять. Ой, закапал дом, ой, не дает гулять. А мы раскроем замки, а мы не будем стоять. Не смотри. Конечно,
что мы, Мишка нас попросил сделать? Шишки собрать. Помогли? Да. Молодцы. Правда, хорошо другим помогать, да? И грибочки собирали. Грибочки разные мы видали. И лисички, и опята, и подосиновики, и маслята. Грибы разные в лесу. Ну, а сейчас, ребятки, все-таки мы собрались на праздник. А давайте напоследок станцуем веселый парный танец, чтобы весь лес звенел. Какие мы молодцы. Мальчики, выбирайте себе девочку. Девочка, выбирайте. Ну-ка, выбирайте. А я Миню. Так. Бери девочку. Подождите, Наша, бери Дашу. Дашу, бери Дашу. Бери, Жень, бери, тебя беру. Саша, бери Ульяну. Степа, иди бери вот Машу. Бери еще вот свободно. Матвей, бери Дашу. Нет, тебя вот Максим приглашает. София, тебя Максим приглашает. Пойдем с тобой, я тебя приглашаю. Так, готовы? Я Максима. Молодец. Возьми свою. Берем за обе ручки. Настя, Степа, беритесь вот так лодочкой. Вот, берешь свою подружку, вот, а ты своего дружка. Готовы? Маш, чуть-чуть подвинься. До свидания, скажем, осеннему лесу. Помощайте.